Дамы и господа, сейчас я расскажу, как заварить самый величайший чай. Смотрите. Друзья. А летом, так хорошо, так хорошо пить травяные чаи. их надо варить в баре, уже жарко, уже жарко. Лучше, конечно, пить холодные чаи, особенно они освежающие. Вот травяные чаи, они такие со смятым, со всякими травочками, вообще очень вкусные. Вы никогда не подумали, что когда ты бросаешь в горячую воду все эти травки, которые тонкие ароматы, тонкие, тонкие вещества, они как-то пропадают. Да, частично пропадают, потому что ароматы, они очень крупкие, они прямо, нужно, чтобы очень аккуратно. Самые величайшие люди, такие трав, чай не варят, а наоборот настаивают. Его называют такой cold brew. Cold brew для чая. Что надо делать? Ингредиенты не те же, Чай, вода, вода, которая должна быть величайшая, и чай также должен быть величайший, иначе, иначе иначе зачем? Единственное, мы эти травы не кидаем в кипящую воду, даже в горячую воду, как многие советуют, типа с 6 до 70 градусов. Вообще холодно, Вообще, прямо ком температура, добавляем эти травочки поскольку у нас почти полтора литра э, тройная порция. Кстати, если вам нужны вот такие пакетики, очень удобные для разной пользования, вот покупайте это классический чай, фитучай, фитучай, лавка традиции с Полтавской области, вообще, Теперь закрываем, вот, вот перемешиваем хорошо, и оставляем в какое-то место вот, типа здесь главное чтобы это было хотя бы 10-12 часов а иногда когда будете проходить мимо вот возьмете и просто так спалтывать вот оставили мы вчера водички с какими-то травами. Вот. А сейчас, сейчас мы возвращаемся. И он стало настоящий чай. Настоящий чай cold brew. О, боже. Это, это величайшее. Сохранилось абсолютно все вкусы. Все. Все сохранилось. Это вообще чудо. Это чудо. За 12 часов мы превратили воду и травы на самый величайший чай в истории человечества. Благодаря отсутствию жары мы сохранили все ароматы, все вкусовые качества. Очень советую вам так делать все ваши чаи травяные и не травяные. Valeu.